потяните! Руки прочь от парка Дракина! Руки прочь от парка Дракина! На наше здоровье, на наше счастье и на то, что мы ощущаем ежегодно здесь. Мы приобрели здесь много друзей, с которыми мы в Москве продолжаем общаться. Мы перезваниваемся, отправляем праздники дня рождения. И они просили меня передать то же самое, что мы не допустим, чтобы этот парк перестал существовать именно для людей.